начинается. Мне очень хочется там посмотреть, поэтому берем. Здесь канава. О, грязная. Я не буду их снимать. Их очень много. Вау, как красиво! Видите это? Я никогда такой красоты не видела. Но это не моя дача, это дача моих друзей. Вот. Но на моей даче такой же вид. Но когда мы туда ездили, я еще не занималась квадробикой. Если бы я занималась, то я бы засняла. Но там чуть меньше поля. Блин, я боюсь провалиться куда-то. Страшно будет, если я в люк какой-то. Хотя какой люк на поле? Красотень. Просто. Послушайте этот звук. Кайф. У меня аж радость на... У меня реально сейчас губы до ушей. Офигеть. Здесь, короче, я не знаю, что это за птицы. Напишите в комментах, о, бабочка. Короче, эти птицы издают звуки, как у этого... Как у кошки. Мяу-мяу. Вот такие вот прям звуки. Только у птицы. Я думала, может, лиса где-то бегает и издает, а это не птица. Но это... Тихо. Это... Показалось. Это от птиц шел звук. Пипец. Просто у меня улыбка до ушей. Вы знаете, когда вы накручиваете себе что-то, такое чувство, где-то все трещит, что-то говорится, что-то трещит. Переслушайте в замедленном это. Звуки оттуда. Пипец, я ничего не понимаю. Я, короче, сейчас сделаю, смотрите. Я не буду в маске, здесь жестко, жарко, жестко, жарище. О, я сейчас сниму ворону на ветке, видите, вон сидит, вон, офигеть. Если там кто-то промех, блядь. Ворона. Блин, капец, у меня радость до ушей. Просто. Я не знаю, как... О, бабочка. Капустница, походу. Ну или как она там. То есть, вы знаете, вот такое, когда долго не было лета, долго не было комаров, шмелей, вот такое вот. И такое чувство, тебя все кусают. Это пипец. Смотрите. Офигенно, мне показалось, там что-то ходит. Там реально что-то ходит. Вот в этом видео я подставлю музыку одну. Маска довольна. Блин, там кто-то ходит, видите? Ну там детский облик. Ну, может, дети играют. Блин, у меня жучки. Блин, для меня это вообще такой кайф. Вот хейтеры квадробики, вот реально заметьте, вы просто не представляете чувство, когда вы выходите в поле, в лес, и просто ложитесь на теплое солнышко, ну, чтобы солнышко светило, и чувствуете эту природу. Это же такой кайф, не понимаю, как вы этого не понимаете. Я хочу на середину поля, но мне страшно туда идти. Не знаю почему. Вот реально, когда ты один где-нибудь, то такое, знаете, типа чувство начинает. Кстати, вот у меня сейчас, я иду, и у меня сейчас за ноги цепляется нитка какая-то. Скажите, что это за фигня? И там видно прям, как трава двигается из-за того, что эта нитка тянется за мной, то есть. А если в обратную? Нет, она за мной все равно. Что за фигня?
Блин, мне страшно в высокую траву идти. Ладно, пойду, где мы ходили уже. Вот здесь. Просто. Вот я сейчас... Минут тишины. Сейчас, вот. Послушайте эти природные звуки. Вот, слышите этих птиц? Они просто издают звуки не как у птиц. Вы слышали? Мяу, мяу. Ладно, давайте тишину. Там кто-то говорит. Ладно, пошел. Я не буду снимать здесь видео с прыжками. Во-первых, здесь камеру негде поставить, она провалится в траву, и потом фиг я найду iPhone 12, блин, Pro Max. Вот меня смущает одна штучка. Не по себе становится. Видите, там какие-то стены? Или это просто коричневое поле? По-моему, это просто коричневое поле, это жесть. Прямо. Блин, там звуки какие-то. О, жабы, слышите? Я сейчас попробую снять. Сейчас. Я не знаю. Ну, это было ужасно. Ой, как я много уже снимаю. Как я так? Сейчас, стой, как я... А, вот так я держала. Просто... У меня улыбка до ушей просто. Я хочу крикнуть «Квадрово красиво», но мне не по себе из-за того, что здесь кто-то ходит. Вот я теперь верю на Аркису, то, что жарко. Сейчас жарко, но из-за того, что это пространство без зданий, здесь такой ветер. Ну, он легкий, видите, трава как трясется, но все равно я в кофте и в майке, и все равно чувствую, блядь, там кто-то двигается. Там кто-то ходит. Нифига шмель. Он улетел? Я шмелей боюсь. Уа! А мне кажется, пора идти. Я хочу крикнуть. Раз, два. Блин. Раз, два, три. Квадрово красиво. Милана просто в афиге, у меня сейчас мозги кипят из-за того, что я такой красоты в жизни не видела. Сейчас заплачу. Все друзья позавидуют. Завидуйте молча. Свол мува на нас идти. Я просто, вот знаете, хоть и приятно, когда ты в поле один, но, понимаете, когда ты много уже один находишься в поле, то чувство какое-то страшненькое. Сейчас кто-то выбежит, нападет на тебя. Особенно я в маске. Я, правда, без хвоста и в перчатках. Сейчас выбежит, кто-то порвет маски. Короче, слышите эту птицу? Не знаю, что это за фигня. Короче, мне друзья там показывали, сейчас ориентируюсь, они показывали мне, что здесь поблизости находится мостик, где ихняя база типа, блин, боюсь заблудиться, хоть это и не лес. Вот, смотрите, вот эта нитка. Что это за фигня? Блин, да отцепись ты. Вот кто знает, я просто не знаю ничего про поля.
Да блин! Видите, я иду, она тянется за мной, трава шевелится. Что это за фигня? Я буду вот так ходить. А где этот мостик? Что это за фигня? Может, это как-то, чтобы дети не лазили? Подскажите в комментах. Но я нифига не понимаю. Там дети какие-то ходят, но мне вообще пофиг. Я не понимаю, что это за фигня? Ну, короче, там дети реально ходят какие-то. Я хочу вон. Блин, трава высокая. Сейчас провалюсь, блин, в нее. Где мы ходили? Мы ходили, где протоптано. Блин. И где эта штука? Вон она, да. Сейчас. Вон она. На камеру это не передается. О, бабочки. Блин, капустин. Вот этих капустиц много. Вот. Этот мостик через канаву. Правда, он опасный. Я назову этот ролик «Путешествие акваробера», как я чуть не сдохла из-за каких-то движений. Стоп. Нет. Там кто-то ходит. Я слышу. Вы слышите это? Ну ладно, пофигу вообще. Милане вообще пофигу. Только Милана боится, что здесь осы есть. Блин, там звуки. Вообще пофигу. На связи Ирисова Волли. Происходит какая-то чушь. Полная чушь панищи. Я зашла в тупик, и я не знаю, куда мне идти. Это видео, как я заблудилась, чек. Где? Я не... Послушайте, там звуки какие-то. О, смотрите, там красиво.